Здравствуйте, дорогие телезрители, с нами Passat B5 и столкнулись с такой проблемой, что защита глушителя вот с алюминия телепается и при движении создает неприятный звук. Мы открутили этот болтик, то есть гаечку, сделали вот такую прокладочку с крышки, с-под бутылки. Сейчас закручу и покажу, что получилось. И вот что у нас получилось. Никаких посторонних звуков. Берите это на вооружение. Так можно пройтись всю машину, если есть такие признаки, то можно их устранить.